Всем приветик! Перед началом этого ролика советую поставить лайк и подписаться. Ну а мы начинаем. Надеюсь, вы подписались и поставили лайк. Ну а теперь начинаем. Наверное, все знают песню Алены Швец в кабинете у директора. Пробуем ее спеть. Песня, конечно, трудноватая, но пробуем ее спеть. Ты моё 1 сентября, ты сильно пахнущий спиртным забытый маркер. И сколько бы нас ни пытались разделить, учителя мы все сидели за одной партой. Мама скажет, так нельзя, для нее мы лишь друзья, а за спиной все твердят о том, то, что ты на меня очень плохо влияешь. И руки пахнут табаком, но лучше их меня ничто не согревает.